Все, давай, пока. Так, тут прицепил. С этой стороны, Тим. С этой стороны. Куда же я еду? Я еду на открытие велопоходной жизни в этом сезоне. Так, Тимур мне снарядил, закрепил все. А дальше я все расскажу. Юля там машет мне. Тачик на велике своем. Папой поедешь? Ну все, пацаны, давайте. Тимур, ты за главного. Завтра приеду. Ну, собственно, куда я собрался. Я уже повторюсь. Сегодня первый день в году, когда мы с Евгеном едем с ночевой. Открытие велопоходного сезона, можно так это обозвать. Так что все, я снарядился. Стульчик взял, стол взял. Конечно, это дело надо отметить. Ну, вы все поняли, о чем. Тоже взял. Главное, воды взял около 5 литров. Потому что там, куда мы едем, Сальветка, там воды нету. И поэтому каждый берет по максимуму, сколько может увезти. Я взял 5 литров. Сумку такую вот, которую давно хотел, еще при поездке в Алмату. Купил наконец-то такие. Ну, я давно уже купил, месяца полтора назад. Вот только сегодня сейчас буду попробовать. Ну, едем на точку сбора. Это у нас угол. Короче, кафе Данай. Так, мы на точке сбора. Это вот мой велосипед. Вот он, запас воды. Здесь у меня получается стол, палатка. Ну, здесь дом полностью. Здесь еда, тут еда. Все дела. Потом здесь у меня вещи. Здесь кормушка, что покушать. Здесь у меня камера и этот телефон. Это у меня стул. Здесь у меня велоаптечка, так сказать. В принципе, все. Тяжелый велик. Выходит тяжелый. Ну, из-за воды, потому что вода очень много есть. А это велосипед Евгена. У него все то же самое, только все на заднем колесе. Получается, верх вообще легкий у него. Вот. Да, еще вот вода у него. Сейчас еще ждем третьего Евгена и поедем. Евген пошел в магазин за шоколадкой. Я думал, ты не купил. Че купил, что купил? Сникерс. Сколько у тебя он весит? Не взвешивал? Велосипед? Да. Не сильно много. Я думаю, если бить багажник, килограмм может 12-30. Надо взвесить? Нет, я имею в виду сейчас, ты снаряженный. Килограмм 40, наверное. Ну, там есть предел, короче, вместе с наездником 120, что-то такое. Но это как предел, а потом еще запас-то еще больше. Видишь, как лифт. Положено 400, а он может там 2 тонны. Да, есть. А в кормушке что, тебе не влазит? Кормушка была вода. Не, вот здесь, вот в этой кормушке. В этой, да. Видишь? Пока не подскажешь, вот. Здесь еще телефон. Видишь, как опытный этот. Вот такой опытный. Опытный этот. Да. Просто этот. Стоим, ждем Евгена, он прохлаждается на лавочке, блин. Нет бы... Ты едешь, нет? Я вообще вот на этом углу договаривался. Евген туда подъехал. Там вот сидушки, мы сидим там. Ты в центре вообще приехал. Так я же там написал с другой стороны. Жека же спрашивает, ты где? Все, шапку взял? Все, да, взял. Все, поехали. Только стартанули, Евген что-то отстал сразу. А что он сказал, езжайте, да? Странно. Сейчас мы едем против ветра. Ветер хороший, 40 км в час где-то. Но потом мы повернем, и он немножко будет нам даже в спину дуть. Будет хорошо. Евгена иногда сдувает, так что потихоньку едем. Ему неудобно одной рукой
руль держать. И порыв ветра, и его прям в сторону колошматит. Потихоньку доедем, не спеша. Нам ехать где-то 38 километров до места. Ну вот, наконец-то 5 километров против ветра. Мы поворачиваем в сторону Астаны, Калкамана, направо. И там уже почти по ветру будем ехать. Все, Аксу, до свидания. Сальветка, привет. Я, как всегда, вперед уехал немножко. Парни на своих байках подкатывают к первому пит-стопу. Давай. Кин утоляет жажду с помощью H2O. Что слушаешь? Это рубрика «Что вы слушаете?». Какая у вас мелодия? Рок. Алиса? Рамштайн? Рамштайн, да, тоже не видно. Я укутался конкретно. Это сделал специально на тот случай, чтобы я, чтобы нос не сгорел. Просто вспоминаю Алмату, вот там я 2 недели ехал. Мне нос облазил конкретно. Короче, испробую сегодня, как это в деле, этот баф. Ну, дышать нормально. 27 идем. Красавчик. Я? Да, вообще. 28 примерно так. Где-то за час доедем до Сальветки. И там еще по степи минут 20. И будем на месте. В общем, 1,5 часа где-то. Уже километра 3 едем чисто по асфальту. Не сворачивая никуда. А что, резина уже почернела. Ну, не знаю, это может от асфальта еще зависит, потому что я на работу езжу чисто по асфальту 10 километров. У меня резина не чернеет. А тут прямо это черное. Может, асфальт чистый. Мужиков про давление. Пошел разговор. Да, господи, старые пердуны. Там за 40 уже, Да, да? у кого геморрой, у кого давление. Всем по-разному. Тебе уже сколько? 49? 49. Сколько тебе? 46. 40. Молодой еще. А тебе? 37. 38 будет через 2 месяца. А мне через сколько? Через несколько. Ну, не несколько. Сегодня какое число? 20. Сегодня 9 мая. С праздником всех. Всех с праздником. Ветеранов особенно. Я уже 6 десяток разменял в этом году. Полтос. Полтос. Ну вот, поговорили о давлении, поехали дальше. Мы сейчас хотим где-нибудь остановиться и минут 10 отдохнуть. Где-то в этой лесополосе. А вот здесь вообще красотища. Все зеленое. У меня под стеклом. Из-за стекла, короче, вообще все зеленое кажется. На самом деле она немножко поблеклее. Ну красиво. Большое-большое футбольное поле, да? Красиво. Сейчас где-нибудь остановимся. Заехали в лесополосу. А не, нормальная погода. Там дождя как бы и не пахнет. Просто ветер. Это в Астане, мы же не в Астане. До Астаны еще Дождя нет сегодня, не надо, не завтра. 420 километров даст. Тем более ветер вот оттуда, да, дует? Южный. Нет. Да, вот оттуда, юго-восточный. Он Ну. туда не гонит, по Станинску погоду. Так, что, позвать там, да? Я как бы не сильно. Хочешь, кушай. Минут 10 постоим и двинем. Спасибо. Не будет. Это ли банан? Отдохнули и дальше ехать. Мы где-то половину только проехали пути. Еще по степи ехать, ковылять. Сейчас скоро асфальт кончится.
Вот мы и подъехали к повороту на Сальветку. 4 километра до самого села, еще километров 10 от него до озера Розовое, как она, Колкома, Большой Колкома называется. Либо его называют еще Марганцево озеро. Цвет у него такой марганцевый, розовый. Сейчас там 4 километра чисто по ветру ехать на изи, вообще все легко. Ветер немножко меняется, и было бы великолепно, если бы он завтра поменялся в нашу сторону, по пути домой вместе с нами летел. Степь, да степь кругом, но ты как будто не по степи, а где-то на лугах едешь. Все зелено, птички поют. И Евген тут трещит трещоткой. А там второй Евген. Опять 3 Евгена. Вот он. Смотри, сколько воды. Это все талая вода. Возможно, мы сейчас на озеро приедем, а там оно полное. И даже не соленое, а пресное будет из-за талых вод. Ну, это, конечно, вряд ли. Воды много. В том году не было, да, воды здесь? Конкретно волну гонит. Да. Мы практически педали не крутим. 26 едем. Вот мы и объезжаем Сальветку. Внутрь не стали заезжать. Ёлки, вот и асфальт кончился ровный. О, сколько собачек. Сейчас они нас догонят и будут рядом бежать и тявкать. Прямо, прямо. Не успели, остановились. Короче, нам скоро с этой насыпи съезжать и по степной поедем. Все, мы съехали с дороги. Теперь чисто по полю, по полюшку. Еще километров 8-6. Так. В том году дорога по степи получше была. В этот раз, ну, может, то, что недавно дожди были, и коровы все протоптали, и вот такие колдоебины. Не очишно. Вот. Евген отстал, потому что сложновато ехать там. Что это там на дороге, на горизонте? Что-то стоит корова, что ли? Коровы пасутся. Да. Эй, привет. Какие? Вот такие, это вообще напали решили. Я думаю, что за эти? Что за байкеры? Ну, байкеры в касках, масках. На меня посмотрят, так вообще испугаются. Телочки, привет. Эй, нормально все, не пугайся. Доехали до железнодорожной дороги. Евген сейчас попьет воды. Блин, а уже солнышко ушло? Это может Вообще классно стало. Где не вода? А, ну вот, я не знаю, что тебе там налито. Вон Евген едет среди телок с телочками. Короче, по этой дороге, вон оттуда соль возят, вон туда. Да, каждый день, каждый день возят. Да, вот. Но она же соль ржавеет быстро. Понятно? О чем я и говорю, дорога. Там все в грязи. Дождь-то, блин, когда? Дня 4 назад был. А здесь солончак, вода плохо уходит. Вот приходится объезжать. А Евгену вообще тяжко там. Давай, давай, давай. Проезжаем мимо могилок. И за могилками наше озеро. Уже белые холмики, видать.
ветер и провода гудят, разговаривают с нами. Ночью будет дождь, разворачивайтесь. Ну все, мы дошли до нашего любимого соленого озера. Спускаемся на свое место и ставим лагерь. Я думал, ты хочешь скатиться. А где мы? Мы вот здесь, кажется, и были, вот здесь. Вот здесь мы были. Итак, приступаем к постройке лагеря нашего. Раз, два, три. Сейчас лагерь появится. Хоп! И тигры мои. Хотел песню спеть. Приход поймал. В этот раз палатки решили на распорке поставить. Но, как оказалось, не у всех колышек хватает. У Евгена вон 2 колышка не хватает. Ну, в принципе, если отсюда вот вытащить центральный, хватит. У меня хватило везде. У Евгена вообще... Ты откуда-то вытащил? Да, я вот там. Ну, вот. У него всего лишь 1 распорка была. Ну, сейчас 2-ю ставим. Так, а я сейчас себе постель засуну. Так, все. Так, голова-то у меня там будет. Вот так. Снизу такой утеплитель положил, чтобы в случае чего, если сдунется, хоть я на холодном не остался. Так, ну все. Сейчас я еще свой спальник засуну. И все. Евген там надувает. О, какой закат. Ну, закат-то, наверное, мы и увидим, но не чистый. Вот ты, блядь, отожрался, а. Провалился он. Как не в себя. Че, отдыхаете? Ага. Говорю, надо там сесть. Да сядем, сейчас Ну, там, кажется, земля вот сверху она сухая, снизу немножко уже такая. Ну, вот нам бы вообще где-нибудь бы в низиночке бы сесть, чтобы костер сейчас нам. Какой варить. костер? Газ. Газ. Где-то одно У меня оно закрывается. Нормально. На витрине сейчас, на вершине сейчас самый сильный ветер Да. будет. Нам куда-то действительно в низинку Надо забуриться. приготовиться. Может вон туда он засесть? Вон тут, Да, вот там тоже как вариант. Да я всегда начинаю говорить и пошло. И забываю. И полилось. Давай вот это вот. Ну все, ребята, за открытие велопоходов в этом сезоне 2024. Надеюсь, это он. То есть не надеюсь, я знаю, что это первый и пошло-поехало. Далеко не последний. Да. Дальше больше, дальше и дальше. И всего хорошего. Где вот это? Вот это маленький. У нас чаепитие началось. Торт брал кто-нибудь Да. со свечками? Сейчас бегаем, ага. Сейчас будем торт есть. Сальветку сгоняем до свечки. Вон там сальветки. У нас это как светофор. Зеленый, красный и синий. Желтого не хватает. Оранжевый. Ну, прям так это в строй стоят. Закат красивый сегодня. Евген, а где твой фотоаппарат? Я не хочу. Зачем ты его берешь с собой? Просто так. Видишь, что то ли там заведено оно с этого, то ли, то ли генераторы у них там есть какие-то, я не знаю. Чаек. Вот, и знаешь, ты реально вот так вот посмотришь со стороны. Рис ели, гречку тем Как более. люди живут вообще вот в этих вот местах. Вообще дикость. Скоро спать ложиться. Ага. Покушали, наелись плотненько. Время уже сколько?
Времечко. Время только 8:30. Мы сейчас спать будем. Завтра нам рано вставать в 6 часов утра и домой поедем. Вот наши палатки, мы все убираем. Просто было сказано, что в часов в 5 будет дождик, но это маловероятно, что дождь будет. Процентов, наверное, 10, что дождь будет. У каждого свое приложение, которое предсказывает свою погоду. Так что мы все под палатки прячем. Велики просто прицепили. Я прицепил резинкой к палатке. Ну, на всякий случай, вдруг тут мало кто будет шаштать. Хотя тут километров на 10 вокруг ни души. Ну, всем спокойной ночи. Я пошел в палатку. Ребята, пошел дождь. Неожиданно. Непонятно. Но откуда ветер идет, там как бы просвет хороший. А вот со стороны Сольветки там тучка. Ну да, ветер поменялся, теперь он южно-западный стал. Вчера оттуда дуло, а сегодня вот оттуда дует. Единственное, что плохо, это здесь место солончаковое. Если солончак намокает, то это как пластилин на колеса будет все липнуть. Не только на колеса, на обувь, на все подряд. Нормально. Зато ветер сейчас высохнет все быстро. Наверное. Ой, как хорошо. Да, земля сухая. Ну как сухая, если на машине ехать, то налипнется. Не, я все под палатку засунул. Ветер не сдул, ничего. У меня только шлем там что-то болтыхался. Стул. Перчаточки мои упали. Нормально. Ветер хороший прям дует. Дул. Прям нормально. Что у меня на голове? Чё, чай? Доброе утро. Доброе. Ладно, завтракаем. Хотели в 6 встать, а встали в 5, полпятого. Как на море. Шум прибоя. Ну-ка. Попытаюсь я все-таки подойти туда, если не провалюсь. О, ну слушай, здесь как на пляже. Песочек. Ну-ка. Да, сегодня не марганцевое, не розовое озеро. Сегодня какое-то на как чай с молоком. Вон Евген там стоит. Можем подойти прямо сюда? Не проваливаешься? Там в морду будет. Утреннее рассуждение. Поедем по ветру. Сначала против ветра, потом по ветру. Вчерашний день был такой. Сначала против ветра, потом по ветру. Километров 5. Все, как я заказывал. Итак, время 5:30, а мы уже чай попили. Решили немножко полежать, отдохнуть, набраться сил, потом поесть плотно, собраться и домой. Вот таков план.
Тут летают стулья. На обед у нас сублимированная еда. Гречка с мясом, гречка с грибами в сырном соусе. Залили кипятком. Написано 10-15 минут настаивается. Хлебушек нарежем и будем кушать. Все, Евген вывалил еду свою. Ну, Пахнет. на вкус как? Нормально? Есть можно? Знаешь, почему помешать надо было? Че, комками? Соль и специи в одном месте. Я сейчас попробовал, там прям соль и специи. Конкрет. Ну, у меня, наверное, побольше воды будет и размешается. Не, воды нормально, воды прям идеально. Нет, у меня много Но воды. помешать все равно надо. После того, как воды налил. Теперь моя очередь пробовать, дегустировать. У меня гречка с грибами. Ну, не прям сказать-то. Ну, нормально, Нормально? нормально. Чувствуются и грибы, и гречка. Лучше, чем доширак. Лучше. Здесь хоть еда какая-то такая. Не, доширак, там своя романтика. Да? Не, ну тут удобно. Налил сюда и поел, и выкинул. Да, и тарелка не нужна. Ну. Все, поели. У нас стол разлетается весь. Будем собираться. Моя палатка уже собрана. Сейчас вот парней соберем палатку. А в такой ветер не просто собирать палатку. Ветер не стихает. Солнце еле-еле видать. Ну все, спасибо этому месту. Поедем до дому. Отдохнули, отвели душу. Все понравилось, все так, как мы хотели. Правда, с погодой немножко не повезло, но зато с ветром вообще повезло. Сейчас мы полетим просто. Евген уже вперед умотал, второй Евген поднимается в гору, а я сейчас вот так пойду. Проехали тот участок, который нам надо было против ветра ехать. Сейчас разворачиваемся и получается сейчас ветер западный, оттуда будет дуть. До трассы доезжаем, и он нам в спину будет до самого Аксу дуть. Будет хорошо. По таким говнам покататься, глядишь, и научусь по ним ездить. Тебе надо это на пляж выезжать и по песку горцевать. По пляжу гонять, да? На. С сумками. Ну все, нам по ветру. По ветру идем. Сопротивления не чувствую, значит это скорость ветра примерно 30-29 км в час. Со скоростью ветра мчимся домой. 3 километра осталось. Все, поворачиваем налево. Вот и подходит к концу наше открытие сезона велотуризма. Вот наши участники. Евгений, второй желтый участник, подъезжает нашего веломарафона. На этой ноте
видео заканчивается. Спасибо, что посмотрели. Поставили лайки, колокольчики, прокомментировали. Всем хороших дней, хороших покатушек, таких же ночевок на великах побольше и почаще этим. Батарейка села, не досказал. В общем, давайте, всем удачи, всем пока. Видео получилось такое скомканное, чисто рабочий процесс. Едем, приехали, поели, поспали, встали, домой, собрались и домой, опять едем, попрощались, все, конец видео. Вот. Просто за кадром остается много чего, смешные моменты какие-то, ситуации. Ну, не всегда бывает под рукой камера и получается ее включить. Но буду стараться. Надо, наверное, 24/7 постоянно снимать, чтобы потом сидеть эти моменты искать и вырезать. Ну все, давайте, всем удачи. Еще раз, второй раз прощаюсь. Давайте.